Мене звати Данило. Я являюся заступником голови координаційної ради Української громадської організації Гейфорум України з питань молоді та студентства. По суті, очолюю почолювачних агретиву в Україні від нашої організації. И если думать, бы, какие бы распечатаны таким текстом. Вначале я пытался игнорировать свои отношения к другим парням и подавлял в себе всякое влечение. Потом, когда это стало невозможным, начались депрессии. Я не сидел за компьютером, ни с кем не общался, убивал свои всякое проявление. И, будучи тогда христианином, я читал Библию и находил в ней слова о том, что я буду либо в аду, либо моя душа будет истреблена. Я молился каждый день, но Бог как был так и остался. И тогда у меня начали появляться мысли о том, чтобы прервать все это и судить эту проблему на корню. меня живое воображение, я представлял различные способы суицида, чтобы выбрать тот, который будет самым подходящим. Однажды терпение моего кончилось. Я понял, что есть сила себя изменить. Я решил пойти на плотину. И если за время пути я не изменю свое мнение, то шагну за край. Когда я шел, то думал о том, что скажут мои родные и друзья, и понял, что все это время я думал о том, что подумают об этом остальные? И что это единственная вещь, которая меня выедала все это время? В тот момент мое отношение к людям изменилось, и я решил, что меня будут окружать только те, кому я нужен. И что жизнь мне еще нужна, что ее можно начать сначала просто забыл прошлое и не привязываться к настоящему. С тех пор все наладилось, я обрел себя таким, какой я есть. Вот я начал с этого рассказа. Он может показаться многим банальным, многим может показаться немного максималистичным. И в принципе в этом есть какая-то доля правды, потому что писал это парень, которому было 19 лет. И вот, вообще законодательные вопросы, которые поднимает ЛГБТ сообщество сегодня, они чрезвычайно важны они имеют, имеют колоссальное значение для геев и лесбиянок. Но я бы хотел бы вот обратить этим внимание к обыденной жительной гомофобии, с которой сталкивается гомосексуал каждодневно в Украине. Потому что вопросы однополого брака, воспитания здорового потомства – это обычные вопросы, которые возникают перед гомосексуальными людьми уже на определенном этапе развития самосознательной жизни. Пока гей или лесбиянка доходят до этого этапа, они проходят ряд определенных таких стадий камин-аута, то есть самораскрытия, самопринятия. Перед гетеросексуальным человеком таких вопросов не возникает. Ему не нужно думать, как сказать о своей сексуальной ориентации родственникам, друзьям, знакомым, одногруппникам, коллегам по работе. И этот вопрос всегда стоит перед гомосексуальным человеком. Вы представляете, как сложно это сделать в стране, где есть тотальная гомофобия? где совершенно отсутствие законодательства, подобное тому, которое есть в Европе, в Европейском Союзе. Где отсутствие законодательства, которое бы поднимало определенные санкции по вопросу совершения преступления на почве гомофобии. Где отсутствие законодательства, которое бы запрещало увольнять людей на почве той же гомофобии. Сейчас за что пытаются принять, или не пытаются, я не знаю, сейчас пробка определенная в Верховной, Верховной, Раде. Что-то они ждут, я не знаю. Но этот законопроект очень важен нашей страны сегодня. И э, я хочу даже поднять небольшие данные. Европейцы проводили исследования. Согласно этим исследованиям, уровень гомофобии в Украине равняется минус 4. Когда Белоруссия минус 3, Россия минус 2. То есть еще хуже, чем наших восточных соседей. Для сравнения Великобритания плюс 12,5, Испания плюс 12. Минус 4 уровень нашей толерантности, согласно социологам, которые э, работали в партнерстве с одной из ЛГБТ Европейских организаций. И если так, такая громадная гомофобия в нашей стране, подогреваемая политическими течениями, религиозным движением, сегодня существует, почему мы это допускаем сегодня? Почему? Потому что почему, если гомосоциальных людей достаточно много в Украине, по статистике геев и бисексуалов от 800 тысяч до миллиона 200 тысяч в Украине. То есть это всего 2 это сообщество, 26% как по всему миру. В Америке, в Америке даже проводили опрос. 70% граждан США сказали, что они знают хотя бы одного гея или лесбиянку среди своих знакомых. Я думаю, что эта цифра применима также и для Украины. 70% из вас имеют среди своих знакомых хотя бы одного гея или лесбиянку. Просто не знаю, это сложно сказать в тех ужасных условиях, которые существуют сейчас в Украине. И если гомосоциальных людей так много, если они касаются непосредственно нашей нашей жизни, если они не среди наших родственников, знакомых, близких детей, почему мы допускаем этот моральный суицид, по сути, в Украине? Я призываю быть небезразличными. потому что гомофобия она убивает наших детей. Я призываю, кто будет иметь возможность быть в Киеве 25 мая, поддержать ЛГБТ-сообщество и прийти на марш равенства не из-за вопросов евроинтеграции, как и циклопроекта, которые очень важны для ЛГБТ-сообщества, но из-за элементарного чувства солидарности, чувства справедливости, потому что это есть ненормально, когда определенный социальный класс в Украине страдает всего лишь из-за невежества большинства. Спасибо за внимание.